Здравствуйте, друзья, и добро пожаловать на наш канал. Меня зовут Лиза, Привет, Лиза. Привет всем. Я Марк. Рад снова быть с вами. и мы очень рады, что вы сейчас нас смотрите. Правда, Марк, знаешь, что я заметила? Многие люди учат русский язык, учат грамматику, запоминают правила, но потом не могут рассказать о самом простом, о своем обычном дне. Я сама когда-то не могла описать свой день на иностранном языке. Это было неприятно. Да, я тоже через это проходил. Ты знаешь много слов, но когда тебя спрашивают, что ты делал сегодня, ты молчишь. Знакомо, правда? Поэтому сегодня мы это исправим. Мы покажем вам, как рассказать о целом дне на русском языке, от утра до вечера. Это простые, но очень нужные фразы, без сложных правил. Только то, что вы реально будете использовать каждый день. Именно. И прежде чем мы начнем, подпишитесь на наш канал и нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые уроки. Поставьте лайк и поделитесь этим видео с друзьями, которые тоже учат русский. Это очень помогает нам делать больше уроков для вас. И обязательно напишите комментарий. Нам правда очень приятно читать ваши сообщения. Ну что, Марк, начнем? Давай. Начнем с утра. Марк, что ты обычно делаешь утром? Первое, что я делаю, это просыпаюсь. Обычно я просыпаюсь около 7 часов. О, 7 часов– это неплохо. Я обычно просыпаюсь около половины восьмого. Мне трудно вставать рано. Кстати, знаете ли вы, что в русском языке есть два слова — жаворонок и сова? Жаворонок — это человек, который легко просыпается рано утром, а сова — это тот, кто любит ложиться поздно и не любит рано вставать. Лиза, ты кто, жаворонок или сова? Я определенно сова. А ты? А я, наверное, жаворонок. Мне нравится утро. Хорошо. Итак, ты просыпаешься. Что дальше? Потом я встаю с кровати. Это иногда самое трудное. Согласна. Встать с кровати. Запомните эту фразу. Дальше. Потом я иду в ванную. Что ты делаешь в ванной? Я умываюсь и чищу зубы. Отлично. Обратите внимание, умываюсь– это значит мыть лицо, а чищу зубы– это когда вы используете зубную щетку. Кстати, интересный факт. В русском языке говорят «чистить зубы», а не «мыть зубы». Это важно запомнить. Зубы чистят, а руки моют. Да, это хороший момент. Потом что? Потом я иду на кухню и готовлю завтрак. Что ты обычно ешь на завтрак? Я обычно пью чай и ем кашу. Иногда ем бутерброд с сыром. Между прочим, каша– это очень популярная еда в России на завтрак. Многие русские люди едят кашу каждое утро. Это может быть овсяная каша, гречневая каша, рисовая каша. В России каша– это не просто еда, это часть культуры. А что ты ешь на завтрак, Лиза? Я обычно пью кофе и ем йогурт. Иногда я также ем фрукты, например, яблоко или банан. Хорошо. А что ты делаешь после завтрака? После завтрака я одеваюсь. Это значит, я надеваю одежду. Я выбираю, что надеть, и одеваюсь. А потом? Потом, если мне нужно куда-то идти, я надеваю обувь и надеваю куртку. И выхожу из дома. Куда ты обычно идешь? Обычно я иду на работу. Я работаю в офисе. А я иногда работаю дома, а иногда езжу в офис. Обратите внимание, когда вы идете пешком, вы говорите «иду», а когда вы едете на транспорте, на автобусе, на метро, на машине, вы говорите «еду». Это важное различие в русском языке. Отличное замечание. Давай теперь я расскажу весь свой утренний распорядок целиком, чтобы наши зрители могли послушать. Давай, это отличная идея. Итак, я просыпаюсь около 7 часов. Потом я встаю с кровати и иду в ванную. Я умываюсь и чищу зубы. После этого я иду на кухню, готовлю чай и завтракаю. Обычно я ем кашу. Потом я одеваюсь.
Если мне нужно ехать на работу, я надеваю обувь и куртку, выхожу из дома и еду в офис. Замечательно, Марк. Вы слышали, сколько полезных глаголов здесь? Просыпаться, вставать, умываться, чистить зубы, готовить, завтракать, одеваться, выходить, ехать. Это основа повседневного русского языка. Хорошо. Теперь поговорим о том, что мы делаем днем. Марк, что ты обычно делаешь в течение рабочего дня? Когда я работаю дома, я сижу за столом и работаю за компьютером. Я могу писать статьи или готовить уроки. Иногда у меня бывают онлайн-встречи. А на работе я тоже сижу за столом и работаю за компьютером. Я отвечаю на письма и пишу отчеты. Обратите внимание на фразу «работать за компьютером». В русском языке мы говорим именно так, за компьютером, а не на компьютере. Это важно запомнить. Да, хорошее замечание. Также запомните, отвечать на письма– это когда вы получаете электронные письма и пишете ответ. Иногда у Лизы бывают встречи с коллегами. Да, встреча– это когда люди на работе собираются вместе и обсуждают рабочие вопросы. А потом наступает время обеда. Обед– это самый важный прием пищи в России. Кстати, вот интересный факт. В русской традиции обед– это главная еда дня, а не ужин. Обычно на обед русские люди едят суп. Суп на обед– это очень по-русски. Борщ, щи, куриный суп. Суп всегда есть на столе. Правда? Это интересно. Суп каждый день? Да, для многих русских людей день без супа– это не настоящий день. Есть даже такая шутка. Ну а мы? Что ты обычно ешь на обед, Марк? Я часто ем бутерброд или салат. Что-нибудь легкое и быстрое. А я иногда беру обед из дома, а иногда хожу в кафе. После обеда мы обычно снова работаем до конца дня. Да, а потом рабочий день заканчивается. И это всегда приятный момент. Теперь поговорим о вечере. Что ты обычно делаешь после работы, Марк? После работы я обычно возвращаюсь домой. Запомните, возвращаться домой– это когда вы идете обратно к себе домой. Когда я прихожу домой, я обычно немного отдыхаю. Как ты отдыхаешь? Иногда я лежу на диване и смотрю видео. Или просто ничего не делаю несколько минут. Звучит очень расслабляюще. Отдых после работы– это нормально и нужно. Не надо чувствовать себя виноватым за это. Потом я обычно готовлю ужин. Что ты любишь готовить? Мне нравится готовить макароны или простой суп. Я не очень хороший повар, поэтому готовлю что-нибудь несложное. Я тоже люблю готовить ужин. Иногда я пробую новые рецепты. Это интересно и весело. А что ты делаешь после ужина? После ужина я мою посуду. Мыть посуду. Не самое приятное занятие. Согласна, но это нужно делать. А потом я часто читаю книгу или разговариваю с семьей или с подругами. А я по вечерам иногда гуляю. Просто хожу по улице и дышу свежим воздухом. Гулять– очень хорошее и нужное слово. Кстати, русские люди очень любят гулять. В России это важная часть жизни. Люди гуляют в парках, по набережным, по улицам города. Это не просто прогулка. Это способ расслабиться, поговорить с друзьями, подумать. Русская культура прогулок– это особенная вещь. Правда? Это красиво. Я тоже люблю гулять вечером. А еще, что ты делаешь по вечерам? Я слушаю музыку. Какую музыку ты слушаешь? Вечером я люблю слушать что-нибудь спокойное. Это помогает мне расслабиться перед сном. Хорошо. А что ты делаешь перед сном? Перед сном я снова иду в ванную и чищу зубы. Хорошая привычка– чистить зубы 2 раза в день– утром и вечером. Потом я ложусь спать. Во сколько ты обычно ложишься спать? Я стараюсь ложиться спать около 11 часов. А ты?
А я ложусь немного позже, около половины 12. Ну, я же сова, помните? Точно, сова. Кстати, обратите внимание, ложиться спать мы говорим именно так. Не идти спать, а ложиться спать. Это правильное выражение в русском языке. Итак, друзья, сегодня мы рассказали вам о целом дне, от утра до ночи. Давайте повторим самые важные глаголы и фразы. Просыпаться, когда вы открываете глаза утром. Вставать с кровати, когда вы поднимаетесь идти в ванную. Умываться, мыть лицо. Чистить зубы. Помните, именно чистить, а не мыть. Идти на кухню, готовить завтрак. Завтракать, есть утром. Пить чай или пить кофе. Одеваться, надевать одежду. Надевать обувь, надевать куртку. Выходить из дома. Идти на работу. Пешком. Ехать на работу. На транспорте. Сидеть за столом. Работать за компьютером. Отвечать на письма. Писать отчеты. Обедать. Есть днем. Возвращаться домой. Отдыхать. Смотреть видео. Готовить ужин. Ужинать. Есть вечером. Мыть посуду. Читать книгу. Разговаривать с семьей, с друзьями, гулять, слушать музыку, ложиться спать. Это более 30 глаголов и фраз, и все они про обычный день. Вы уже можете рассказать о своем дне по-русски. Попробуйте прямо сейчас. Подумайте о том, что вы делали сегодня, и скажите это по-русски. Или напишите в комментариях. Если вы напишете о своем дне в комментариях, мы обязательно прочитаем и ответим. И помните, вам не нужно знать все слова сразу. Главное — это практика. Каждый день понемногу, и через месяц вы заметите огромный прогресс. Это правда. Не бойтесь делать ошибки. Ошибки — это часть обучения. Даже русские люди иногда делают ошибки. Будьте терпеливы к себе и радуйтесь каждому новому слову, которое вы запомнили. Кстати, многие люди говорят, что русский язык очень сложный. Но знаете что? Если вы досмотрели это видео до конца, значит вы уже понимаете больше, чем думаете. Это уже огромный шаг вперед. Абсолютно. Мы гордимся вами. Спасибо, что учите русский вместе с нами. Не забудьте подписаться на наш канал, нажать на колокольчик и поставить лайк. Поделитесь этим видео с теми, кто тоже учит русский. И напишите в комментариях, какую тему вы хотите в следующем уроке. Мы всегда читаем ваши комментарии. Ну что ж, до следующего урока. Хорошего вам дня и спокойной ночи, в зависимости от того, когда вы это смотрите. Пока-пока, друзья! До встречи!